Приветствуем на нашем канале, где реальные владельцы делятся самым сокровенным, правдой о своих автомобилях. Сегодня у нас в гостях водитель, который уже месяц испытывает на прочность новый Geely Atlas Pro. Любовь с первого взгляда или разочарование, полное странных стуков и скрипов. Смотрите честный рассказ, где скрываются неожиданные детали. Четвертую неделю я езжу на новом автомобиле Geely Atlas. Его пробег составляет 635 километров. До этого у меня был автомобиль такой же марки Geely Coolray. С маркой Geely я знаком уже третий год. Автомобиль куплен 21 января. Я решил написать свой миниатюрный отзыв. Машина супер классная, большая. Она привлекает взгляды пешеходов. Ощущается она как Next Gen среди авто, будущее поколение автомобилей. Мне автомобиль очень нравится. В отличие от того же Coolray, автомобиль, по моему мнению, полностью стоит своих денег. Я не буду особо писать про сырое головное устройство. Там каждый день приходится искать радиостанции. Думаю, это будет в будущем все исправлено. Это все-таки не железо. Функции в головном устройстве, конечно, видно, что урезаны. В дальнейшем я планирую добавить функций. Замечания, выявленные мной, я все озвучил официальному дилеру. Записался в начале марта на техническое обслуживание. Посмотрим, что скажут и что исправят. При нажатии на педаль тормоза первые 5 мм, а то и сантиметр, педаль нажимается без усилий, но с каким-то заеданием, как будто датчик включения задних фонарей смещен или шток концевика искривлен. Соответственно, если бросить резко педаль, то она возвращается со звуком назад. Это при минусовой температуре, а сейчас я езжу только при такой температуре. Утром выхожу при минусе, доезжаю до работы и обратно. Я не знаю, конечно, в чем причина. За 20 лет за рулем педаль тормоза так нажималась только у этого автомобиля. Мне это не нравится. При торможении со скоростью 40-60 км и более автомобиль остановился полностью. В момент, когда автомобиль как бы поднимается вверх после торможения, есть явный стук слева спереди. Я его в первую неделю не замечал, все-таки 11 колонок в автомобиле, ты их слушаешь погромче. Но после этот стук я даже начал чувствовать левой ногой, чувствовал на подставке возле педалей. Мое ощущение, что как будто не затянут тормозной суппорт или даже передний подрамник при нагрузке ходят назад-вперед. Под левой ногой, в зоне, где ты ее держишь, все-таки автомат. Если сильнее нажать с усилием килограммов 10, есть скрип под этой подставкой. Так и хочется во время стоянки надавить левой ногой, поскрипеть. Поезжу еще пару недель, съезжу к дилеру на техническое обслуживание. Посмотрим, что скажет на мои сообщения по автомобилю. Если наш детективный разбор стуков и скрипов Geely Atlas Pro помог вам заглянуть под обшивку реального владения, поддержите канал лайком и подпиской, чтобы мы и дальше вскрывали неочевидные детали. А чтобы узнать, какие еще китайские кроссоверы удивляют после месяца эксплуатации, загляните в нашу коллекцию отзывов. Там вас ждут настоящие автомобильные открытия.